Надеюсь, все мы помним твоє громкое веселье с Володимиром Дантесом. В я концов, был медовый месяц? У меня было два медовых, медовых недели. Одна с Вовой, вторая с мамой. Мне на свадьбу подарили э, с Вовкой путешествие я снова же в Испанию. И Вова не смог сходить с работы, он улетел. И я взяла маму с собой. Мама ни разу не была за границей никогда не летала на самолете, и я получила массу удовольствия. Она рыдала раз в 15, наверное, за всю поездку. Ну вот это, собственно, была вторая часть, первая с Вовкой мы полетели в Барселону. Первый же день мы договорились, что мы идем на шопинг с третьего дня. Во второй день я подошла к Вове и говорю, Вов, как ты думаешь, что я хочу? Он сангрию? Нет. Лазанью, ну что, все, что называется все, что я люблю. Нет. Говорит, тут просто за километр от нас шопинг. И, в общем, четыре дня подряд мы ходили на шопинг. И он мне покупал все. И, в общем, лучший мужчина, если честно, я не знаю, не могу себе представить. Но а я его делаю сюрпризы другого характера, о которых я не могу сказать в интервью. Я очень подготовилась, у меня было несколько костюмов, скажем так. В общем, <реклама> Люби игры. Практически. Я там шилась. И, ну, в общем, это целая история. Это, это еще случилось, в, собственно, на свадьбе. Вам на веселье подарували половину секс-шопу. Это правда. Это был мой свидетель, Мигель. Он нас отозвал и говорит, ребята, я не могу это при всех. Дело в том, что, поверьте мне, вам это понадобится. Мы же, ну что ж там, что ж там. Там действительно три коробки огромные, там очень много всего. Боже, я ж покраснела размер сейчас на такую тему. Говорит, мама ж будет смотреть. Все, что было у этих коробках взяли с собой в медовую отпуску, чтобы, власне, скористаться и понять, что до чего взяли только три предмета, три. Но там была масочка такая. Нас она со мной насмешила, я представляла, что было Зорро. И, значит, и была такая штука, которую можно просто гладить. И очень приятно вот эту взяла. А третью я не буду называть. Что? <с> серьезная программа, ну что я такое рассказываю? Что еще с подарунки у Василия сдивувало? Куча денег нам подарили, на самом деле. Мы, не, мы, честно, не ожидали. Мы, конечно, поняли, что нас, наверное, друзья любят. И, и продюсер тоже любит нас. Ага. Продюсер Потап толстый конверт подаровал. А более того, мы с вами задумались о том, что мы хотим делать годовщины теперь.